Насколько успешно мы прошли, я сейчас скажу. Это почти как в анекдоте. Мы оценивали по двухбальной шкале. Почти что так получилось. Я хочу... Все видели работы друг друга. Все знают цену работы друг друга и тому результату, который был на экране. Мы исходили из сложностей которые стояли перед э, выпускником, задач, которые они решали, э, ну, конечно же, хронометража и э, того времени, которое было отпущено каждому на эту работу. То есть мы учитывали абсолютно все, потому что есть способные ребята, которые, может быть, не, не успевали сделать по совершенно независящим от них обстоятельствам. Вот. И, наоборот. Да. И наоборот. Вот. Можно было сделать, а вот все-таки не, не сделано что-то было. Поэтому э, результаты такие, <соспособление> в той последовательности, в которой мы смотрели фильмы. А, а, Гордий Марианна, фильм Защита получает 95 баллов. Это А, это отлично. Вот. Прекрасно, Мы поздравляем вас с этим. Илона, шаг навстречу. 91 балл. А, это отличная оценка. Ну, Все знают свои, мы уже делились впечатлениями, поэтому я комментировать уже не буду фильм. Святые годы, Юлия Писаренко. 91 балл. А, отлично. А, Максим а, и... Михалюков. И э, Евровидение. И э, Алексей, да, Алексей Ткаченко. Ребята, за телевизионные, телевизионные работы вы получаете высокие оценки. 97 баллов. Они чисто хорошо сделаны. А. Это отлично. Дмитрий Мирошник. Шара. С большим авансом вы все-таки получаете отлично. 90 баллов. А. <связывая> Олег Кушпель ваш фильм на нас произвел, пожалуй, наибольшее впечатление по своему художественному решению по глубине, по отношению к работе к теме, да, вот вы получили наивысший балл вот из всех, 98 баллов а. несмотря на огромное количество хвостов перед сессией ну смотрите, да, держитесь да. <связывая> вот, и Максим Турпитько. Эм, ну, вы знаете все, так сказать, свои э, огрехи. Вот. Вы получаете оценку «хорошо». Не трогай, это четверка. Вот. И это хорошая четверка достаточно. Это «Б». 82 балла. Как вы понимаете, с вот таким вот гигантским-гигантским авансом и обещанием все это для себя пересмотреть, продумать, переделать, для себя вы же профессионал с сегодняшнего дня вот такие результаты мы вас поздравляем Конечно. это хорошие результаты да. ребята спасибо вам и Татьяну Хауна мы вас поздравляем дорогие коллеги вы молодцы. да у вас получилось замечательно поэтому насчет поступления я вам сказала пожалуйста как можно быстрее Пишите все бегуны. обходной, это крестик бегунов, например,